От Луки, 15 глава з 4 стиха, написано такі слова: хто з вас маючи стовець і загубивши одну з них, не залишить 99 в пустині і не піде за загубленою, поки не знайде її, а знайшовши, кладе її на плечі собі, радіючи. Амінь. Ви знаєте, в 18 году также Господь мене, як то заблудши, найшов. В этом мире вытянул из этой грязи и привел в свой дом слава ему за это. Меня зовут Женя, я приехал с братьями из Браворов. Вы знаете, я даже не надеялся, что я буду на этом месте, особенно вот на этом. Слава ему за это. Вы знаете, одно время в прошлом году еще началось. Я, меня забрали в ТЦК, и я там сидел, меня не отпускали. Меня возили по военным частям, и мне говорили, что с тебя выйдет хороший солдат, но у Господа были свои планы на это. я даже не думал, что я смогу быть за границей, смогу свободно передвигаться по Украине. Но слава Господу, и Бог там был со мной. Правильно, то, что мы сильны тогда, когда с нами Господь, или мы с Господом. Слава Ему за это. И мне Господь подаровал такую возможность там свидетельствовать военным, свидетельствовать неверующим людям. Они все удивлялись, они спрашивали меня, что у тебя за такая вера? Почему ты не берешь в руки оружие? Почему ты не защищаешь свою страну? Я, я им пытался объяснить все по Божьему Слову, и слава Господу, что когда я был там, я, я знаю, я чувствовал, что Господь дает что мне им сказать, потому что у меня самого такой мудрости нету. Слава Ему. И э, вот в, в таких переживаниях э, Господь давал силы проходить это все, и э, меня привозили, отправляли, обратно привозили э, в ТСК. И пришел один э, момент, когда... Э, Господь просто помог мне туда выйти, мне э, оформили документы. Конечно, много было переживаний-то. Я вам просто сейчас это все говорю. Э, и слава Богу, я устроился на работу э, медиком. Меня забронировали, и по милости Божией я на этом месте. И даже вот эта дорога сюда, она была у меня сложной. И я э, из Киева сюда проехал 2700 километров. Братья ехали сутки, я ехал трое суток. Мы с ними э, приехали на э, границу, все проехали, а меня отправили обратно, меня не пустили. Я поехал обратно за документами, возвращался, и потом с этими документами меня тоже не пускали, но слава Господу, в третий раз я все-таки пересек границу, и с вами на этом месте могу засвидетельствовать о Божьей милости, которую Бог явил в моей жизни, я с верующей семьи, у меня пять сестер, два брата. Нас с детства родители научали Словом Божьему, мы с детства ходили в служение. Родители с детства учили нас, чтобы мы отделяли себя от этого мира, чтобы мы не вкушали ничего с этого мира, чтобы мы не подорожали этому миру. Но все начинается с непослушания у нас. Где-то мы не послушались родителей, где-то мы не послушались старших, или что нам советуют. И так с детства, знаете, началось все с того, что мы бегали маленькими детьми к соседям смотреть телевизор, ждали, пока это время настанет. Потом так понемножку пришли в школу. В школе тоже хотелось быть такими же, как сверстники. Хотелось вкусить то, что они вкушают, хотя это было вот запрещенное. И так понемногу, понемногу враг вот обманывал, и пришел момент в моей жизни, когда я ушел на учебу, я ушел от, с родительского дома, и погряз в вот этой нечистоте, э стал жить, как живут в этом мире. Сначала это все было как бы прекрасно, манило это все, э как на витрине, нам на витрину вылаживают только самое лучшее, самое хорошее, самое такое вот сладкое. Но Никто не говорит, что там за этой витриной находится, никто об этом не предупреждает нас, и мы как дети верующие родители мы видим то, что люди вот в этой жизни они веселятся, им хорошо, у них все хорошо, но никто не говорит, какие проблемы у них вот за этими за этой ширмой, что там происходит. А я вам скажу, что там происходят слезы. Там разочарование. И когда я уже после вот этой всей эйфории такой столкнулся с этой жизнью, у меня появились зависимости алкогольные, табачные, легкие наркотики. Я вот э, жил этой жизнью... Э, работа, какие-то там развлечения и еще что-то. И когда я уже вот понял, что я погряз в этом мире, что я раб вот этой жизни, и мне хотелось уже выбраться от этого, из этого выйти, из этого состояния, хотелось вернуться в церковь, но враг, он так обманывает, и потом очень сложно это сделать. Поэтому мой совет, ну, не начинайте, не пробуйте оттуда ничего, потому что одни, у одних получается выбраться оттуда, у других совсем нет сил. И враг, он хитрый очень. Он очень сильно обманывает, и э, очень трудно потом из этого выбраться. Но слава Богу, что у нас есть родители, что у нас есть церковь, которая под, поддерживает, которая молится за нас, которая несет на руках молитвы. Много было в моей жизни таких э, э, ситуаций, когда уже... Э, 15 минут и я мог бы умереть. Были такие моменты, когда вот угрожала там смерть, но Господь хранил меня, Господь оберегал. Хотя эта жизнь, вы знаете, ту, что я вкусил вот э, в этом мире, она оставила отпечаток на мне э, и внутренне, и характер. Я даже сейчас борюсь с характером, который выработался тогда. Сейчас э, тоже есть определенные моменты, которые, если бы я вот, не, не ушел с, с, родитель, с церкви, мне было бы намного проще. Сейчас мне намного сложнее с этим бороться. Но слава Богу, что Господь дает силы. Он милующий Господь. Он, э, он э, любящий. Он никогда не оставит тебя. Он сам висел на Голгофском кресте, оставленный. Он говорил, почему ты меня оставил. И сейчас, когда мы сами боремся, когда мы сами это проходим, Он не оставляет. Не думайте, что Господь не слышит. Я вам скажу с личного опыта, когда вот у меня были такие обстоятельства, что я не мог не молиться, я не мог ничего делать, хотя очень сильные были переживания, очень хотелось вот освобождения. Я приходил и просто вставал на колени, просто говорил, рассказывал Господу, у меня вот такие проблемы, вот я то не могу, я это не могу. И один раз, второй раз, третий раз, четвертый раз я уже стоял плакал, слава Господу. Он дает он покаяние, он помогает, но... Я вам скажу, когда вот у меня вот такая жизнь была, и в определенный момент, э, по молитвам родителей и церкви, э, я помню то прекрасное утро, когда пришел ко мне Господь. Я не пошел в церковь, Он меня нашел дома, Он пришел ко мне ласково, с любовью, Он наполнил мое сердце радостью. Он, я помню, что тогда, в то утреннее время, такое. Пришел самоанализ внутри. Я почувствовал, как пришел ко мне Господь. Он наполнил мое сердце радостью. Я начал молиться. Я много часов молился. Господь наполнил. Он дал покаяние. Помню, родители очень обрадовались, другие не верили, говорит, кто Женя покаялся, говорит, мы не верим, слава Господу, что он делает такую работу в нашей жизни. Я вам скажу, не берите из этого мира ничего. Малая закваска, как она квасит все тесто, где-то мы чуть-чуть взяли, а потом из этого э, чего-то меньшего оно потом больше произрастает. И э, я вам скажу, э, есть э, недавно случилось такое горе в верующей семье у них был сын, и он ходил с детства в церковь, потом он перестал ходить в церковь и познакомился с неверующей девушкой и начал с ней общаться. И когда они ссорились, он такие слова говорил, что я с тобой что-то сделаю, я там повешусь. И вот все в таком плане. И пришел момент, когда слов этих ему уже было мало, и он решил ей снять видео, как бы он вешается. И там на видео видно, что в конце он хотел подняться из этого пенька, с которого прыгнул, а враг уже обманул, и он умер. И э, я вам скажу, что кому-то получается выбраться вот из этой жизни такой, э, а у кого-то совсем нету сил. Он так и остается. И потом мучение, потом жизнь вся она наперекосяк. Я вам скажу, братья и сестры, старайтесь быть в послушании у родителей, у старших. Я вам скажу, что у меня тоже много проблем было с послушанием, потому что я сам такой, как сказать, вспыльчивый, у меня вот такой характер. И мне очень трудно было. Но я замечал по жизни так, когда вот я слушаюсь, когда вот есть какое-то послушание, тогда мне легче, и тогда Бог хранит от того, что может случиться. Я хотел бы, чтобы в вашей жизни Господь, Он был рядом, чтобы вы Его не оставляли, и чтобы ограда и защита Его, чтобы милость она была над вами, чтобы вы не проходили то, что проходили, проходил я или там еще братья, которые вкусили вот этой жизни, там нету ничего хорошего. Там только зло, там страдания и переживания. Пусть вас Бог всех благословит. Аминь.